Сегодня все о современной косметологии нам расскажет кандидат медицинских наук, дерматолог-косметолог Татьяна Кремнева. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте, Светлана. Татьяна Кремнева закончила Петербургский медицинский университет имени Академика Павлова. Прошла клиническую ординатуру на кафедре медицинской косметологии МАПО. Имеет действующие сертификаты по специальностям врач-физиотерапевт и психотерапия. Татьяна – врач-дерматолог-косметолог с 11-летним стажем. Поскольку есть какие-то трендовые вещи в косметологии, какие сезоны, какие лучше делать с собой изменения. Безусловно, летом хочется одевать открытые платья, коротенькие юбки, показывать красоту своих ног. Безусловно, к этому лучше подготовиться заранее, чтобы иметь гладкие, красивые ноги без сосудистых звездочек. Лучше выполнять такие процедуры, как лазерное удаление сосудистых звездочек. Татьяна, скажите, пожалуйста, а какие пять самых популярных процедур? Безусловно, хит – это безоперационное омоложение кожи, биоревитализация, это введение инъекционным методом препаратов гиалуроновой кислоты, контурная пластика, лазерная эпиляция и также лечение сосудистых изменений кожи. А вообще, в чем суть этого метода? Используется э, лазер. Лазерный луч проходит сквозь кожу и поглощается э, клетками, пигментами, которые находятся в сосуде. Это гемоглобин, который находится в ретроцитах красных кровяных тельцах. Энергия преображается в тепловую, улавливается этим пигментом, и внутри сосуда происходит скажем так, такое вспенивание крови, и после этого стеночки сосуда склеиваются. То есть и белеют, да, светлеют? Да, мы видим сразу же эффект Косметические удали... их удаления какие-то становятся менее заметны спустя какое-то время, но для достижения полного эффекта необходимы будут повторные процедуры. Насколько он болезненный, этот метод? Немножко болезненный, но опять же все зависит и от индивидуального порога чувствительности пациентов, от калибра сосудов, насколько он глубоко залегает в коже. Да как у себя выявить предрасположенность или, возможно, уже появившиеся вот эти самые сосудистые звездочки? Просто нужно посмотреть на свои ноги. Предрасполагающий фактор – это, безусловно, и гормональные какие-то изменения, беременность, роды. Также... то есть они провоцируют появление этих звездочек, вот эти, да, безусловно, факты в жизни человека, такие виды спорта, как легкая атлетика, танцы хождение на высоких каблуках. То есть это все способствует тому, что могут образовываться такие изменения. Конечно, это не просто косметический эффект. Это первый, скажем так, звоночек о, о том, что нужно обратиться к врачу, потому что это самый первый вот признак проявления варикозной болезни нижней конечности. Какие способы лечения есть от сосудистой звездочек? Минимальные изменения, которые проявляются на коже, можно удалить с с помощью лазера. Безусловно, степень выраженности дефектов может быть различная. И в случае, если мы получаем эффект, и он недостаточный, таки, в таких случаях мы прибегаем к помощи наших коллег, врачей-флебологов в клинике Атрибьют. Они прибегают к методу склерозирования. То есть введение специального вещества, склерозанта, в просвет сосуда. В результате которого также происходит его исчезновение, склеивание стеночек. Насколько быстро девушка, женщина, может быть даже мужчина, сейчас и мужчины прибегают к косметологии после лечения этой болезни, смогут уже вернуться к обычной жизни? Может быть есть какие-то особенные ограничения? Да? То есть прошла процедура, что можно, что нельзя вкратце? Безусловно, к обычной жизни можно вернуться сразу же, непосредственно. Но, конечно, существуют определенные ограничения. Это интенсивные виды спорта, бассейн, сауна, горячие ванны, пребывание под открытыми ультрафиолетовыми лучами, то есть на открытом солнышке, а также пребывание в солярии. То есть мы рекомендуем избегать этого в течение 7 дней, иногда до двух недель. И если же обрабатываются обширные участки поверхности, в некоторых случаях рекомендуем ношение компрессионного белья от 3 до 10 дней. То есть лучше это все делать, все эти процедуры, конечно, перед летом. Да? Лучше подумать об этом заранее и подготовиться, потому что, безусловно, одной процедуры иногда мало, нужно будет повторить. Сколько займет вообще курс лечения времени? Это все индивидуально. Ну, примерно. Иногда достаточно одного раза, иногда трех-четырех. Ну, если, допустим, три процедуры нужно пройти пациенту? Ну, где-то от, от трех-четырех месяцев до полугода. То есть о лете нужно подумать уже как минимум да, в апреле, может быть, даже чуть раньше? Даже, даже, наверное, я бы сказала пораньше. Что для вас значит косметология? Конечно, это творчество, подкрепленное наукой и опытом прежде всего. Не только личным, но и опытом коллег мы постоянно учимся. То есть наше обучение не остановилось на моменте получения диплома и получения сертификата. Мы учимся постоянно. Здравствуйте, Татьяна Викторовна. Женя Петрова всегда стремилась к творчеству. Была завсегдатой ночных клубов, танцевала и пела. После высоких рейтингов шоу MTV каникулы в Мексике продюсеры канала предложили ей попробовать себя в роли диджея. Вела такие программы, как Шпильки, Ньюсблог, Фреш Чарт. Увлекается электронной музыкой. В настоящее время работает диджей на радио Рекорд. Пришла к вам с таким вопросом. В общем, меня беспокоят мои сосудистые в ноги. и хотела бы я их убрать, потому что вот это как называется, сетка, да? Соседка. сетка. И с каждым годом у меня она появляется еще больше и больше, и она меня очень сильно беспокоит. И я ходила к флебологу здесь же в интервью клиник. А мне сделали УЗИ нижних конечностей, мне проверили, сказали, что у меня все прекрасно с венами, вот. И с этой сеткой мне поможет избавиться. Только... Я как пришла. Я вот хотела бы узнать, вот что. Мне говорили про какие-то можно делать уколы или что-то может быть лазером. Вот просто, вот посмотрите. Безусловно, если проблемы э, с глубокими венами угу. э, у вас нет, вы наш пациент. У вас достаточно поверхностно э, расположены вот эти вот сосудистые изменения, мы их называем телеангектазией или сосудистые звездочки, и, безусловно, с ними справится наш лазер, неодимовый лазер с длиной волны 1064 нанометра, то мы будем очередно обрабатывать каждый сосудик. Больно? Это, скажем так, Несколько неприятно, но можно. Ну, все а что вытерпеть. сравнимо, наверное, как мини-какие нибудь кольчики, да? Что-то такое или как? Или как? Я просто даже не знаю. Легкое, легкое. Вы будете чувствовать легкое пощипывание жжения, так. буквально, которое длится буквально доля секунды. А еще хотела бы узнать, а у меня сразу же все уберется, или что-то еще останется? Вот. Как правило, конечно, такие изменения это бедра и голени. От а чего это просто, на самом деле, меня это действительно беспокоит. Я бы не хотела каждый год приходить и делать. Мне, мне советовали, может быть, чулки какие-то носить, там спать в них летать. Я часто летаю, может быть, из-за этого. Это может быть э, слабость сосудистой стенки, э, предшествующая беременность, роды, Нет. интенсивный спорт с вот, нагрузкой да. на нижние конечности, длительное э, ношение обуви на, высок, на высоком каблуке. Все, да. Да, Но также все. может быть, ну, к вам это не относится, ожирение, да. предрасполагающий фактор, и да. достаточно много в других. Вот еще хотелось да. сейчас на улице жара. Вообще, в принципе, я понимаю, что надо было раньше этим заняться, но у меня да, как всегда надо все было в последний раньше. момент. Я хотела бы узнать. Смотрите, я пришла к вам сейчас на улице солнце светит прекрасная погода. Я пришла к вам вот прям вот в шортиках. Вот а, я смогу сейчас после процедуры пойти сразу нормально, или у меня будут какие-то кровоподтеки, шрамирование или что-то какой-то страх? Или в принципе это отнять? Вы особо... можете сразу пойти. Мы после процедуры наносим спрей успокаивающий кожу и солнцезащитный крем учитывая что за окном хорошая погода жарко солнышко да все здорово какие-то сосудики уйдут сразу исчезнут не спазмируются и полностью исчезают некоторые могут потемнеть то есть еще ярче становится на какое-то время то есть это на 7-14 дней да потом Иногда выделять. в очень крайних случаях могут быть семечки это, и маленькие-маленькие маленькие корочки. Еще хотела бы узнать у вас, а может быть не нельзя это делать, как узнать, вот противопоказания, может быть, какие-то Да, безусловно, в каждой процедуре существуют свои противопоказания, абсолютные, относительные. Это, безусловно, состояние беременности, состояние лактации, кормления грудью, Склонность к образованию рубцов, mm -hmm. гипертрофических и килоидных. И состояния, которые сопровождаются нарушением свертываемости крови. Mm -hmm. Склонность к кровотечениям. Ну, у меня этого ничего нет, поэтому мне да. ничего не страшно. Если вы располагаете временем 30-40 минутами, мы можем сделать выполнить mm -hmm. процедуру непосредственно сейчас. Я с удовольствием.